Добрый вечер. Сейчас у нас будет презентация бизнес-идей. Презентация бизнес-идей, которые практически со всего Иссык-Куля, но в большей степени с Каракола здесь оказались. С нами члены жюри. Это Азамат Аттокуров, исполнительный директор Института консультантов по менеджменту и генеральный директор компании Тестелеком. С нами Исаев Саламат, он является менеджером филиала микрофинансовой компании «Компаньон» в Караколе. Также Кульчоро Бектенов, он является частным предпринимателем. Сагымбекова Чинара Касымовна, руководитель известного бизнеса в Караколе Green Yard. Гильяна Уланова, ментор Startup Invest. А также Чингис Абдыкасымов, ментор студия «Мозгами». Там, где работает мозгами. И у нас идея создания немецкой пекарни плюс кофейня. В центре по Албакова, рядом с интернет-кафе Skynet. Мы будем предлагать немецкую выпечку. Я примерно здесь взяла для того, чтобы показать, я не стала брать весь ассортимент, только 5 видов нашей выпечки. Вот это там яблочный пирог, плетенки, это такая чисто немецкая, по немецкой технологии сделанная выпечка. Вот это багеты, такие вот мюнхенские соленые булочки под названием брецель. Наша целевая группа – это в основном, так как Каракол является туристическим городом, это иностранные туристы летом с разных стран, да, а зимой это лыжники с России, там, с Бишкека, с Казахстана, то есть те, которые приезжают, хотят приятно провести, так сказать, время, съесть выпечку, выпить кофе и так далее. Также это работники НПО, работники международных организаций. Да, наше продвижение это вначале, так как мы не можем затрачивать большие суммы там, на большие огромные рекламные акции, это будет такое, да, как бы сарафанное радио, большое мы открытие сделаем, пригласим друзей, родственников, знакомых с НПО, с разных, бесплатную дегустацию каких-то определенных видов выпечки, и, то есть сарафанное радио. А потом в последующем, там, каждую неделю, может быть, месяц, бесплатные дегустации будут идти. У нас будет страничка в Фейсбуке, в Твиттере, в разных иностранных форумах для иностранцев в Кыргызстане, в Караколе. Да, у нас также для продвижения идет сотрудничество с гостиницами, то есть мы будем с ними, может быть, делать какие-то дисконтные программы или поставлять круассаны, хлеб на завтрак. Они будут нас рекламировать, так сказать, с туристическими агентствами. Мы уже сделали инвестицию на 150 тысяч сомов, это оборудование. Это печь, расстойник, миксер. Нам нужна мебель для зала, то есть стулья, столы, может быть, диванчики. Ремонт, то есть нам нужно прорубить там такую нишу, сделать дверь, сделать такой проход между пекарней и этим залом. Витрины, прилавок, ну и посуда для клиентов, для обслуживания. Всего инвестиций 240 тысяч. Я посчитала здесь всего пока на 3 месяца во время сезона. То есть я взяла 5 видов нашей выпечки, горячие напитки по цене, в принципе, рыночной, конкурентоспособной, не очень дорогой и не очень дешевой. Себестоимость, в принципе, тут очень хорошая. На 2-й месяц у нас уже идет плюс. Для Каракола это будут инновации. У нас в Караколе туристический город, но туристам мы предложить особо ничего не можем. Кроме, может быть, там одной кофейни Каракол. Время? Спасибо большое. Следующий участник Ашлямфу Сити. Саламатсыздар. Мен атым Тынчтык, Азамат Ибраим. Вообще у нас площадка для продавцов Ашлямфу. Мы хотим собрать воедино в одном месте
лучших продавцов Ашлямфу. Наш слоган «Праздник Ашлямфу в одном месте». Вот не так, чтобы... Теперь я выступлю, буду рассказать сначала проблемы антисанитарии, где продают ашлямфу в одном месте. Сегодня сходили, сфотографировали, покушали. Сходили, посмотрели, вот вы сами видите, здесь проблема антисанитарии. Раньше вот эти продавцы сдавали налог платили по 1200 сомов. Сейчас у них требуют, да, аренда. Сейчас требуют 6000 сомов. Что мы предлагаем? Потому что было много вопросов, вот они там, продавцы Ашлямфу, они и так без нас справляются, клиенты подходят, но мы сегодня спросили, они готовы меняться, они говорят, да, здесь грязно, мы хотим, чтобы здесь было все чисто, но чтобы при этом цена не поднималась, как в кафешках, да? В чем наша фишка? Мы предлагаем праздник Ашлямфу круглый год и в одном месте, да? Это уникальная площадка, это дизайн, это достопримечательность Каракола. Когда туристы будут приходить, там не будет там 1000, где лучше Ашлямфу? На базар отправите, там вам будет стыдно перед туристами, потому что там антисанитария. Отправите в кафе, там не будет у них выбора, чтобы попросить у Розы Эдже попробовать, у этой Эджешки попробовать. Дальше у нас, мы хотим сделать Ашлямфу парк, это как IT-парк, то есть тусовка в одном месте, лучшие продавцы Ашлямфу, как и сейчас это происходит. То есть ингредиенты и история Ашлямфу там будет при входе. Мы также хотим зарабатывать на сувенирах, то есть мы уже договорились, что нам наши мастера сделают магнитный Ашлямфу, там каракол, я побывал в Караколе, и вот магнитный Ашлямфу для холодильников. Да? Будем устраивать Ашлямфу фест, то есть Ашлямфу фестиваль дважды в год, когда будут ярмарка, да, лучших Ашлямфу продавцов. Мы будем создавать легенду, да, то, что если посетили Каракол и не поели Ашлямфу, значит, это как побывали в Париже и Эйфелеву башню, да, это не посмотрели. Маленькие тарелки будут, столы и стулья для детей. Все виды Ашлямфу, включая детские. Видение нашего будущего заведения примерно такое, так как здесь очень удобно обслуживание клиентов, и сами клиенты могут видеть, как сам готовится вкусный и полезный продукт. Человек заходит сюда, и примерно вот такое помещение, как сейчас мы здесь сидим, здесь заходит на кассу и здесь оплачивает, берет квитанцию и идет. Вы видели то, что это 8-гранник, здесь продавцы Ашлямфу, а здесь вот клиенты. И я выбираю, если выбираю, в синем будет Роза Эдже, а в желтом еще другая. И я выбираю, смотрю Ашлямфу, сажусь, я говорю, можно у вас попробовать, а потом еще и у вас, в принципе. И потом он просто квитанцию дает, и эта эджешка там у себя там на гвозди оставляет. А потом уже вечером через у кассира она забирает свои 25 сомов за каждый проданный товар. Получается, если не захотят там сесть, где толпы сидят, они могут сесть за эти столики. Так, в общем, инвестиции, там у вас будет видно, будет 75 800 сомов, небольшие деньги. Мы думаем, если даже сегодня не выиграем, мы втроем разделимся, мы скинемся и откроем этот бизнес. Дальше, самое многое, то, что затратные, там будут столы, там мы будем арендовать вот это помещение. Эти продавцы не будут задумываться, как привлекать туристов, клиентов, мыть посуду. Все это будет у нас, посудомойщик будет свой, официант, который обслуживает. И они, самое главное, у Зины Эдже, которая продает Ашлямфу, в ее функциях просто приготовить свою Ашлямфу, принести утром, стоять за этим столом и потом продавать. И получается вот бюджет. Мы 5 сомов будем получать из каждого. Мы сегодня посчитали то, что за 10 минут нас обслужили, 10 порций Ашлямфу обслужили. И мы спросили, сколько Ашлямфу они продают в день, да, одна продавщица. Они сказали, что до 100, где-то 100. Мы взяли 50, не максимум, да, 50 порций Ашлямфу в день. Это будет 10 продавцов Ашлямфу, это 500 будем продавать. И по 5 сомов 15 тысяч это дневная выручка у нас. А за месяц, если умножать, 75 тысяч сомов. Далее мы будем продавать пирожки, сувениры, да, махсым, чалап и минеральную воду. И потом, после этого, когда будем уже оплачивать труд уборщицы, посудомойщицы, амортизация у нас будет, то есть посуда будет разбиваться, мы каждый месяц будем вкладывать почти по 2000 сомов. Да?
сувениры там будут уходить. Чистая прибыль, вот у нас за вычетом 6% налогов, у нас 39 тысяч сомов в первый месяц. И по 5%, если каждый месяц рост будет, у нас в конце мы будем 66 тысяч сомов, через 12 месяцев получать 66 тысяч сомов чистой прибыли. Так. И здесь общие административные расходы, это 51 тысяча сомов будет уходить каждый месяц. Вот капитальные расходы, да, на что мы хотим вот эти 75 800 сомов потратить. То есть это столы, стулья, посуда, приборы, салфетницы, набор для специй, скатерти, занавески, косметический ремонт там сделаем. Мы не будем покупать сразу помещения и так далее. Операционные расходы чуть ниже. У нас, получается, каждый месяц будут уходить деньги за аренду, коммунальные, уборщица, посудомойщица, администратор — это мы сами. То есть мы сделали так: в понедельник администратором буду я, во вторник Азамат, в среду Ибраим. Все, спасибо большое. Поскольку вы использовали время вопросов-ответов на продолжение презентации, к сожалению, на вопросы-ответы времени не осталось. Следующий наш участник — команда, которая хочет организовывать этноигры. Как вы знаете, Кыргызстан у нас туристическая страна, и тем более Иссык-Куль. Так вот, на Иссык-Куле каждый турист задается вопросом, что ему делать от 5 вечера до 10 вечера. Он не знает, куда идти. Мы вот предлагаем создать площадку, где туристы могли бы играть в наши национальные традиционные игры, такие как орто, джатмай, там джамай, чикит. Таких игр очень много, и они все стали забываться. Мы будем предлагать свои услуги разным пансионатам. То есть мы будем приезжать в пансионаты по вызову и для этих пансионатов, клиентов своих, устраивать игры. Так вот, мы насчитали более 150 пансионатов по Иссык-Кульской области, более 500 гостевых домов, различных бизнес-компаний, туроператоров и туристов внутренних. Как мы будем предлагать наши услуги этим клиентам? Мы сделаем рекламные щиты, различные пансионаты, то есть с предложением о наших играх, о наших услугах. А также создадим специальный бренд-бук с нашими играми и сделаем рассылку по всем нашим бенефициарам. Сделаем рассылку коммерческих предложений, будем делать презентацию наших услуг на различных форумах, мероприятиях. Так вот, для этого наша организация как бы напоминает кочевой цирк. У нас уже есть машина, которую мы специально оборудуем, и у нас есть уже команда, которая знает все национальные игры. В нашей команде будет состоять 1 человек менеджер, 2 человека пиар-специалистов и 3 человека знатоки игроков. Пансионаты обращаются к менеджеру о том, чтобы они устроили игру. Менеджер отправляет знатоков игр в пансионат, а эти знатоки игр устраивают всю программу, делают там танцы, караджорго, там игры. А пиар-специалисты будут все это снимать, фотографировать, и у нас будет собственный сайт, и там они будут все это пиарить, там, рассказывать, вот там Аврора супер молодцы, они поддерживают наши традиционные игры, все хорошо. И поэтому пансионат получит от пиар-специалистов результат, рекламу своей компании. Для этого нам необходимы инвестиции. Мы эти деньги вернем в течение 2 лет, а также собственный вклад. Так вот, инвестиции 96 тысяч сомов. Для этого нам нужно для декорации, инструментов, для сайта создания, для распечатки рекламных материалов, для транспортных расходов и для одежды. А собственный вклад — программа мероприятий, уникальная программа мероприятий, микроавтобус, собственный вклад, пиар-поддержка и фото-видеосъемка, тоже наш собственный вклад, и аудиосистема, там песни поставить, колонки. То есть как мы будем образовывать цену?
Мы созвонились с пансионатами, с Марко Поло, с Алтынчеком и CBT. Так вот, они назвали нам две цены, которые они могут предложить. Это максимум они могут заплатить нам 12 тысяч сомов, минимум 2000 сомов. Детский парк. Для начала я хотел бы обратиться ко всем с одним вопросом. У всех у нас есть дети, у всех у нас есть младшие братишки, младшие сестренки. И особенно, мне кажется, этот вопрос как бы адресуется жителям города Каракол. Почему? Потому что мы своих детей, братьев и сестренок никуда не можем повезти с той целью, чтобы они могли немного развлечься, занять свой досуг. И именно по этой причине у меня бизнес-идея открыть детский развлекательный центр в городе Каракол. Мы его назвали «Детский парк Балакай». С лозунгом будет «Все лучшее для детей». Вот. Конечно, для начала наши ценностные преимущества. Что мы можем получить от детского развлекательного центра? Во-первых, конечно, радостные, позитивные впечатления детей и родителей. Круглогодичная работа. Почему? Потому что наш детский парк будет находиться в закрытом помещении. Современные безопасные лабиринты, батуты, аттракционы для детей. Мы будем постоянно контролировать передвижение детей, то есть соблюдать их безопасность. Щепетильное отношение к чистоте и соблюдению санитарных норм. Внимательный, доброжелательный персонал у нас будет. Высокий уровень сервиса будем предоставлять. И у нас при детском центре будет обязательно функционировать небольшой кафетерий, где родители детей могут замечательно перекусить. Что мы делаем для этого? Инвестиции на оборудование и инвентарь, то есть покупку детских аттракционов. У нас есть, то есть не у нас, мы берем в аренду помещение площадью около 300 квадратных метров, где надо будет сделать косметический ремонт. Естественно, дизайнерская работа будет такая легкая. Наших собственных средств хватит сделать косметический ремонт и купить один аттракцион, который называется «Лабиринт», площадью где-то 80 квадратных метров. Мы понимаем, что это, конечно, очень мало. И чтобы разнообразить наш парк разного рода аттракционами, мы пойдем на следующий шаг. То есть мы создаем, как здесь уже многие, наверное, перешли на такой вариант, площадку, но это будет наш бизнес. И мы можем на этой площадке предоставить для других бизнесменов, для наших друзей, кто будет... у кого появится интерес, поставить там свои аттракционы на совершенно бесплатном уровне, да, то есть без аренды, без ничего. С той целью, чтобы просто они разнообразили наш парк. Естественно, у нас будет день открытых дверей на разного рода праздники. Например, 1 июня мы можем в этот замечательный праздник детей предоставить 50% скидку всем детям на наши услуги. СМС-рассылка. Будем заниматься, договариваться с детскими садами и школами, чтобы они отправляли выездные экскурсии в наш парк. Конечно, канал сбыта, то есть как мы это донесем до наших потенциальных клиентов. Опять же, СМС-рассылка, растяжки на зданиях, рекламные наклейки будут в детских учреждениях, договора тоже сюда относятся. Естественно, в Караколе у нас, в принципе, хорошо работает телевидение местное, то есть люди все смотрят через местное радио, местное телевидение, тоже будем доносить это все до наших потенциальных клиентов. Вы просите 1 000 000 сомов примерно? Мы в целом 1 000 000 сом не просим, мы где-то на 10 тысяч. 10 тысяч у нас свои собственные. 10 тысяч долларов? До 10 тысяч долларов, да. 500 000 получится. Вот по этой таблице вы можете обратить внимание, что 10 месяца, если все пойдет по прогнозу стабильному, мы можем даже перекрыть наши свои собственные капиталовложения. Помещение мы бездеген сумдан сүйлөштүк. Сумдан арка фотолары. Ошоктон киргенде деген ичинде чоң площадь порядка 300 квадратных метров. Да, потому что детских действительно куда детевать у нас вообще нет. Это все я бы постарался делать действительно на таком хорошем уровне, чтобы и родитель мог спокойно посидеть, чашку кофе выпить. Швейный цех я назвала «Мой сон». 3-ю часть своей жизни мы проводим во сне, в постели, спим. И каждый из нас, проводя 3-ю часть жизни, хочет спать в уютной, теплой, комфортной постели.
Значит, ценность – это индивидуальность, потребительское качество, цена, дизайн и статусность. С клиентами, значит, я могу общаться по телефону, через знакомых, интернет, рынок и личный контакт. Значит, потенциальные мои клиенты – это гостиницы, пансионаты, стационарные лечебные заведения, ну и другие, кто заказывает индивидуальное постельное белье. Индивидуально с каждым клиентом работаем, а также реализация на рынке. Здесь, значит, ключевые партнеры – это оптовые поставщики, также Восток Электро, Водоканал, упаковщики материала и реализаторы. У меня, значит, здесь задействовано производство, реализация постельного белья. Расходные материалы – это сырье, электроэнергия, ну, коммунальная – это вода тоже входит, фурнитура, оборудование, расходы, заработная плата на коммунальные услуги, транспорт, другие услуги, амортизация оборудования. Мои доходы – это продажи индивидуального и оптового постельного белья. В месяц пошивать 600 комплектов постельного белья. Это значит в день 20 комплектов. Работников у меня будет 4. 2 работника на строчке сидят и 2 работника на вышивке. То есть логотипы, если работаю с гостиницами или пансионатами. Здесь, значит, всего доходы и выручка составляют 720 тысяч. Чистый доход, если сминусовать все расходы, это коммунальные, заработная плата, амортизация оборудования, ну и так далее, типографские, в общем-то, все эти расходы, то доход в первый месяц у меня составляет 97 тысяч 70 сом. Второй месяц я увеличила на 50, но это все не принципиально, я это планирую. На 50 комплектов. Итого у меня составляет доход 112 тысяч 70. Это чистая прибыль. Следующие месяцы я на 20 комплектов увеличила. Итого у меня получилось в год, я пошиваю 8850 комплектов. Чистая прибыль у меня составляет 1 миллион 659 тысяч 840. Также я приобретаю, это отдельная статья расходов, я приобретаю оборудование. Оборудование – это у меня 2 швейные машинки, 2 компьютерная вышивка и 1 оверлок. Например, я в том году съездила в Турцию и просто рулонами привезла белый материал. Да. И сами шьем. У вас один, например, комплект белья сколько? Ткани хоть из Китая, хоть из Турции, разницы нет. У меня младший брат, он ездит в Китай. Там тоже хорошая, вот вы согласитесь, есть хорошая, да, это ткань, можно приобрести хорошее китайское белье, но здесь я предлагаю индивидуальность, то есть я еще плюс логотипы вашей гостиницы, название могу вышивать.